Хочу вам представить форум о приборном поиске mdsearch.top. Заходите на этот форум, оставляйте здесь свои фото и видеоотчеты, а также другую интересную информацию, которая связана с приборным поиском. Давайте вместе наполним этот форум информацией и сделаем его более интересным. Ссылка на форум будет в описании под видео. Вот такая печалька, ребята, у меня с прибором приключилась. Вы в предыдущем видео уже видели. Сейчас буду колхозить что-то, чтобы сделать крепление типа кронштейна. Ручку покупать новую не хочу, потому что нету в этом смысла никакого. Может, на сезон отходит, а следующий сломается. Сейчас буду вот здесь вот это дело ровно напильником сточу, чтобы ровный был, ровная плоскость. И здесь то же самое, обрежу вот так вот. Тоже напильничком все это дело обработаю. Я, получается, вот эту часть обработал. И вот эту. Сейчас вот так вот буду клеить. Вот так получится. Вот тут помощник гуляет у меня мой. Скучает. Ну что, ребят, готовил я прибор свой к ремонту. Как я говорил, ручку отрезал. Напильничком тут обработал плоскость. Здесь то же самое. Вот так я это дело буду клеить. И вот так должно будет получиться. Потом, точнее, перед тем как клеить, я эту часть прицеплю на штангу. Вот сюда вот. Потому что если я ее приклею, она уже не разберется. Склеится и все здесь. Одеть, я не знаю, получится. Вот это снимать придется тогда вместе с резьбой. Я не думаю, что это будет удобно. То есть сейчас сначала одену вот эту вот часть ручки на штангу, а потом уже буду городить все остальное. Внутрь сюда, наверное, что-то вставлю для большей, так сказать, прочности. Еще заметил такую вещь одну, не знаю, будет вам видно на видео или не будет, я думаю, будет видно. Видите, толщина стенки разная у ручки. Вот у основания она тут миллиметра 2, наверное, а здесь миллиметра 2,5-3. И вот у меня обе ручки сломались вот тут вот у основания крепления к штанге. И насколько я знаю, что и у других людей, у кого кощей, тоже не ломались здесь именно. Я не знаю, или это заводской брак, или же это специально делается для того, чтобы ручки периодически менялись. Потому что денег за них берут, я повторюсь, 400 гривен за кусочек вот такой вот. Вот так вот кусок ручки, я ее выкинул, жалко. То есть все, просто вот этот кусок пластмассы 400 гривен стоит. Но я не уверен, что это его цена. Даже с наценкой в 100%. Потому что тут пластик и на заводе там затраты, чтобы сделать, или где их делать, где-то литьевое, форма какая-то, там прессом давят. Не уверен, что это все дело там стоит даже 200 рублей. Чтобы потом наценить еще на нем 100% и продавать. Ну, не знаю. Мои мысли. Так что, не знаю. Это только мои мысли. Ну, а там понятно. Короче, вот так я буду, сейчас еще раз говорю, буду вот так это все дело клеить. И потом так она будет держаться на штанге. Держаться буду уже за саму штангу в месте изгиба. Вот в этом месте изгиба как бы будет ручка. На нее одену вот такую вот поролоновую рипсу. Вот здесь вот будет для комфорта. Взял такую синенькую под цвет кощея. Подходить будет. Ну, не знаю, может быть еще ниже подлокотник передвину. Я сейчас поставил его на
нижнее отверстие. Больше там ниже его нельзя. Надо будет сверлить отверстие. Может быть, ниже передвину его. Но посмотрю, сейчас все сделаю. Если будет нормально, то не буду заморачиваться. Если нет, то может еще на сантиметр-полтора опущу подлокотник. Так что такие дела, как бы. В прошлом году или позапрошлом году, когда она у меня сломалась, я ремонт отправил. Прошлый сезон я проходил нормально. И в этом сезоне вот она полсезона, даже меньше. И опять сломалась. Больше желания нету денег платить у меня, как бы. Можно самому сделать, и это уже останется навсегда. Здесь уже никакой нагрузки не будет. В удобстве только посмотрю, как будет управление прибора, как делать баланс грунта. Будет, не будет получаться более-менее комфортно. Но думаю, одной рукой прибор поднимать, а на крайняк второй рукой можно и кнопку нажать, там всего лишь 2 раза надо, и все. Ну все, ребята, буду клеить, потом покажу, что дальше получится. Ну все, ребят, приколхозил я ручку. Так получилось, как бы не очень аккуратно. Я стык этот изолентой замотаю. И все, в принципе. На этом дело закончится. Вот ручку сюда я тут придел уплотнитель. Держать удобно будет. Как в управлении будет, пока не знаю, только на копе будет ясно. Но думаю, что, конечно, рукой одной не получится достать у меня до кнопок, как я это раньше делал. Ну, придется 2 руками там баланс грунта делать. Ну, а все остальное не важно. Вот еще нашел старую свою ручку, хотел вам показать, которую я уже менял. Остаток, точнее, не видите? В этом же точном месте она и сломалась. Точно в этом месте она сломалась. Я там пытался ее ремонтировать. Не догадался я тот раз почему-то сделать таким образом. Я пытался ее отремонтировать, вставлял сюда внутрь тоже пластиковый кусок трубы. Клеил там, саморез вот так загонял под углом отсюда и под углом вот так ручку. Ну, на первом же копе она буквально минут через 20 развалилась. Что катушка тяжелая. Ну, торнадо. Нагрузка большая, когда махаешь ей, и она сразу поломалась. Так что буду ходить вот так вот. Таким образом. Ну и всем советую, у кого поломается ручка, в принципе, тут ничего сложного нету. Ножовкой по металлу отпилить вот эту часть, которая будет торчать с мозгов, кусок пластика. И напильничком аккуратненько обработать, подогнать, и все. И про эту проблему вы забудете. Единственное, что еще штанга, да, получается, придется ставить на самый крайний зацеп. Вот этот вот. На штанге, чтобы мне так удобнее. У меня рост 1,87 м, поэтому приходится ставить на самый крайний зацеп, чтобы более-менее было удобно ходить. У кого рост ниже, тем, в принципе, проще будет. У кого рост выше, там уже надо будет пробовать. Я со своим ростом, в принципе, на вот этом самом крайнем положении, когда находится штанга, нормально хожу. До этого я ходил, по-моему, на 2-м или 3-м положении. Вот начало штанги от пластикового конца вот этого. 2-й или 3-й зацепчик. Вот этот был. По-моему, 3-й. А теперь на самом крайнем придется ходить. Ну ладно, не столь важно. Так что вот такой вот ремонт. Я уже как говорил, в группе у нас ребята есть, которые также сталкивались с этой проблемой и не по одному разу, по 2, по 3, даже, по-моему,
Кто-то писал, я не помню, в прошлом году, что 4 раза ручку менял. Ну, это уже ни в какие ворота, как бы не лезет 4 раза ручку менять. Если за те деньги, которые я это делал, то ого, прибор насколько подорожал. Ну все, всем удачи и хороших находок под катушку.